Здравствуйте, дорогие друзья! Встреча у камина у вас в гостях, а вы снова в нашей маленькой уютной гостиной у камина. И здравствуйте, наша дорогая гостья Виктория Хадыкина. Здравствуйте. Правильно я вас назвала? Да, все правильно. Ну, все правильно. Давно мы не виделись с Викторией Хадыкиной, и за то время, как мы не виделись, когда она еще совсем маленькая, с гитарой, вышла на сцену Дворца нефтехимиков, прошло уже какое-то время. И за вот это время, где вы учились, Виктория, в общем-то, расскажите немножко телезрителям нашим. Наверное, с класса 7 или 8 я начала заниматься гитарой. Да. В общем, это очень интересный путь. Мой брат Сергей Хадыкин решил тоже научиться играть на гитаре, купил гитару, и я тоже решила, что, наверное, нужно попробовать. Да. Вот, Сергей научил меня, 3 базовым аккордам, наверное. Вот. И я решила, что хочу тоже исполнить какую-нибудь песню. Мы поехали на фестиваль в Кувандык. На Бардовский фестиваль? Да, Бардовский фестиваль. Да. Это был 2018 год. Угу. Я вышла, спела песню, и там меня заметил Михеев Виктор Борисович из города Орска. Он преподает в товарищи, ведет тоже бардовскую песню. Вот, он пригласил меня к себе как ученицу. Михеев Виктор Борисович, да. Подчеркиваю, имя вашего педагога. Так, и он за вас взялся. Да, я проучилась там 4 года, так. Потом выпустилась. И вот сейчас я тоже преподаю в товарищи вместе с Виктором Борисовичем Михеевым. Уже преподаватель? Да, уже преподаватель. А какое-то музыкальное образование появилось в вашей жизни? Получаю музыкальное образование в Орском колледже искусств, и сейчас перешла на 4-й курс по классу вокала. По классу вокала. То есть вы еще исполнительница песен? Да. Уже более-менее профессионально, наверное, да? А кто ваши педагоги? Мы их добрым словом. Мой педагог по вокалу Штуберт Светлана Эдуардовна. Как еще раз? Штуберт Светлана Эдуардовна. Светлана Эдуардовна, да? Это ваш педагог по вокалу? Да, мой педагог по вокалу. А вот вы там исполняете песни под аккомпанемент? Да, под фортепиано. Под фортепиано. Это академическое пение. Академическое пение присутствует в вашей вот этой новой профессии. Да. И закончив музыкальный колледж, вы кто будете по профессии? По профессии я буду педагог по вокалу. Педагог по вокалу. Да. А ваша эта гитара получится хобби? Это уже? Да. И преподаватель гитарной музыки, может быть, тоже будет или нет? Или вы уже это преподаете? тоже нужно. Я преподаю уже. Много я веду репетишь? бардовскую песню. А, бардовскую? Да. Не просто не классическую игру на гитаре, а именно бардовскую песню. К бардовской песне у нас тоже хорошие отношения. Мы много лет прожили в Челябинске, в городе Митяево, да? Поэтому фестиваль на Ильмени-озере, конечно, был всегда и нашим фестивалем. И клуб его «Светлое прошлое» до сих пор еще сохраняется, где есть возможность слушать эти песни. А вот уже в этом году вы участвовали, нет, в фестивалях, нет еще? Да, в этом году я участвовала, ездила как раз-таки в Кувандык. Да. Там заняла 1 место. Да, вы что, с какой песней? Пела 2 песни. Одна песня называется «Колыбельная в январе», тоже бардовские. Вот. И вторая песня «Королева Анна», более такая серьезная. А кто автор ваших песен? Кто композитор? Кто музыку, стихи? Как вы их подбираете? Как приходят к вам эти песни под гитару? Я забиваю в поисковике бардовские песни и ищу для себя что-то подходящее. Да. Понятно. Вот. А, например, профессиональные песни, как вокалистка, вы и классику исполняете какую-то? Да, романсы, арии поем. Арии поете, романсы поете, вокализы, да? Да, поете все это. Это вообще чудесно, да? Поэтому интересная профессия, дисциплина. Историю музыки тоже как-то проходите? Да, изучаем музыкальную литературу, историю вокального искусства. И так у нас в гостях Виктория Хадыкина, преподаватель по вокалу будущий, да? Преподаватель уже гитарной музыки в нашем городе. Сестра Сергея Хадыкина, который сам является автором и композитором очень многих чудесных песен, которые мы с вами имеем возможность всегда послушать и приглашаем его, когда гостит он на малой родине. А сегодня что вы исполните для нас? Сегодня я исполню
грузинскую песню Булата Акуджавы. Я думаю, все знают и эту песню, и этого автора замечательного. Виноградную косточку в теплую землю зарою, и лозу поцелую, и спелые грозди сорву, и друзей созову, на любовь свое сердце настрою. А иначе зачем на земле этой вечной живу? Собирайтесь-ка, гости мои, на мое угощение, говорите мне прямо в лицо, кем пред вами слыву. Царь небесный пошлет мне прощение за прегрешения, а иначе зачем на земле этой вечной живу? В темно-красном своем будет петь предо мной моя дали, в черно-белом своем преклоню перед нею главу, и заслушаюсь я и умру от любви и печали, а иначе зачем на земле этой вечной живу? И когда заклубится закат по углам залетая, пусть опять и опять предо мною плывут наяву синий буйвол и белый орел и форель золотая, а иначе зачем на земле этой вечной живу? А иначе зачем на земле этой вечной живу? Вот, конечно, чудесно, и раньше я тебя слышала с гитарой, но вот я думаю, интересно, какой бы кусочек бы арии или романса услышать? А у тебя есть, нет романса под гитару? Нету. Нет Романса романса? нет, А какая не вторая исполняла. песня? Вторая песня Сергея Хадыкина называется «Родина малая». А, Сергея Хадыкина, твоего родного брата, нашего любимца. Понятно. Поэтому мы не можем отказать в исполнении такой песни. Но домашнее задание ты поняла. Да, конечно Нам же. хочется услышать тебя вот в таком жанре, как классика еще. Представляешь? Осень раскинется яркими красками, тлеет закат над родной стороной, добрыми сказками, голосом ласковым душу мою я прошу спокой, добрыми сказками, голосом ласковым душу мою я прошу спокой, белыми стаями к югу желанному лебеди тихо плывут надо мной. Родина малая, Русь первозданная, сердцем навек я повенчан с тобой. Родина малая, Русь первозданная, сердцем навек я повенчан с тобой. Ну, вот какие глубокие стихи, да? Вот откуда? Надо прожить 100 лет, чтобы такие слова написать. Родина малая, Русь первозданная, я повенчан с тобой. Вот действительно удивительные стихи и музыка у Сергея Хадыкина. И тебе тоже лично нравится. Да, мне очень нравится. Да, Виктория, а вот когда-нибудь ваш дуэт мы могли бы услышать? Конечно. А вот вместе может звучать баян и гитара? Ну, мы еще пока не пробовали. Угу.
Дорогие телезрители, давайте озадачим семью Хадыкиных, таких прекрасных композиторов, авторов, исполнителей своих песен и не только своих, чтобы следующей нашей встрече, когда бы она ни состоялась, мы бы уже услышали дуэт, а от вас, Вика, услышали бы исполнение классической музыки. Хорошо. Вот, первый экзамен пусть пройдет здесь у камина, а уж потом вы будете его сдавать в своем замечательном музыкальном колледже, который подготовил столько специалистов. И если у вас есть желание сказать кому-то слова благодарности, у вас есть возможность. Ну, в первую очередь, я, конечно же, хочу сказать слова благодарности своим родителям, которые меня всегда поддерживают, моим педагогам, Михееву Виктору Борисовичу, педагогу по гитаре, и, конечно же, педагогу по вокалу Штубрец Светлане Эдуардовне. Которые вас вот ведут по этому пути, по жизни. И, в общем-то, вы начинаете становиться таким лучиком, который будет нести музыку. А что такое музыка, вы сами знаете. Это и красота, это и покой. Это, не знаю, это целая вселенная, правильно? Правильно. Целая вселенная, которая... Жизнь загадка, а музыка – это еще больше загадка. Мы уходим из тайны, мы приходим в тайну, и нас сопровождает музыка. Как вот здесь не поверить в этот высший разум, во что-то, когда звучит человеческий голос, да? Когда звучит музыка, это, конечно, действительно, наверное, более высокое творение. Как вы считаете сами, да? Сама согласна с вами, конечно. Да, мне кажется, благодаря музыке мы и приходим к познанию божественного происхождения того, что нас окружает, и природы, и всего, что есть. Спасибо большое, что не отказали. Всего доброго, дорогие друзья. До свидания. До новых встреч на телеканале Евразия. До свидания.